Right here, standing by your side. Open up your heart and let me in. I promise not to break you. I promise I'll be all that you want. Your love explodes, my heart implodes. Your В 2017 году, в апреле, учредители зарегистрировали фонд помощи детям «Стук сердца». И на сегодняшний день фонд помогает детскому дому во Внуковском поселении. «Молодая гвардия» оказывает помощь детской инфекционной больнице Дзержинского и детям-инвалидам нашего города, малоимущим, многодетным и семьям, попавшим в трудную жизненную ситуацию. Было проведено много акций для этих семей, а в рамках этих акций проводились чаепития, вручались подарки. Глава города оказал помощь нашей вновь созданной благотворительной организации и предоставил помещение на улице Ленина, 14, где сейчас завершился ремонт, и сегодня мы официально дадим старт фонду «Стук сердца». Вы можете делать добрые дела уже у себя, не только, как сказали, там в одном детском доме, в другом детском доме, уже в Дзержинке. Здесь можно приглашать народ, общаться, заниматься. Хорошее название «Дзержинские мамочки». Пусть будет тоже неофициальное название «Дзержинские мамочки». Оставайтесь такими, какие вы есть. Вы сделали много добрых дел, вы молодцы. Ну, мы вам чем можем, поможем. Я считаю, что это одно из первых дел, это начинание, то, что вы открыли свой дом. Ну что, добро пожаловать в наш дом.